Здравствуйте! Человечество борется с холодом всю свою историю. Средства этой борьбы совершенствовались из века в век, начиная от самых примитивных и простых до самых технически сложных. И этот процесс до сих пор идет. Знаменитый полярный исследователь, покоритель Южного полюса Рауль Амундсен говорил, что к холоду привыкнуть нельзя. Ведь низкие температуры и длительное пребывание человека на холоде несут серьезные опасности. Особое внимание лаборатория Red Laika уделяет разработке систем индивидуальной защиты от низких температур, переохлаждения, обморожений. Поэтому мы разработали индивидуальные греющие комплекты, используя особенности инфракрасного излучения. Думаю, многие знают, что переохлаждение очень опасно и может привести к самым печальным последствиям. Обычно оно возникает при падении температуры тела человека ниже ее нормального значения – 36,6 градусов по Цельсию. При этом организм отдает больше тепла, чем может вырабатывать. При переохлаждении организм не способен нормально функционировать. В нем происходит нарушение всех обменных процессов. Наиболее частой причиной переохлаждения является нахождение человека при пониженной температуре в течение продолжительного времени. В зависимости от тяжести повреждений различают 3 степени общего переохлаждения. Легкая степень наступает при падении общей температуры тела до 32-34 градусов по Цельсию. У пострадавшего бледнеют кожные покровы тела, появляется озноб, синюшный цвет губ и носогубного треугольника. Средняя степень переохлаждения наступает при снижении температуры тела ниже 32 градусов по Цельсию. Частота пульса у пострадавшего падает до 50 ударов в минуту. При этом его кожа становится холодной на ощупь, приобретает синеватый оттенок. Он не реагирует на внешние раздражители, обращенную к нему речь. Очень важно при средней степени переохлаждения избегать сна. И тяжелая степень общего переохлаждения возникает при снижении общей температуры тела ниже 31 градуса по Цельсию. При этом частота пульса падает до 36 ударов в минуту. Кожа и слизистые пострадавшего приобретают выраженный синюшный оттенок. Лицо, губы, кисти рук и стопы становятся отечными. Дыхание становится редким, резко снижается артериальное давление. Пострадавший теряет сознание, у него часто появляются судороги. Если пострадавшему не оказать срочную помощь, возможно наступление смерти. Чтобы избежать подобных явлений при длительном нахождении и в условиях отрицательных температур, одной теплой одежды недостаточно. Организму нужны дополнительные источники тепла. Тут на помощь могут прийти греющие комплекты на основе безопасной технологии инфракрасного обогрева, которые позволят сохранить здоровье и избежать последствий, возникающих от влияния холода. А они могут быть самыми серьезными. Лаборатория Red Laika, наряду с разработками, связанными с портативными батареями повышенной емкости, ведет исследования и в области инфракрасного излучения. Для избежания пагубных воздействий холода нами разработана целая линия индивидуальных греющих комплектов ESS-GK, благодаря которым наш пользователь будет защищен в любых условиях. Это греющие комплекты ESS-GK для защиты от обморожений ног, рук и тела человека. Эти комплекты легко интегрируются в любую одежду самого различного назначения, а также в любую обувь. Кроме того, существуют решения для защиты пальцев, рук и ног от обморожений в виде перчаток и носков с уже интегрированными системами обогрева. Мы выдвигаем жесткие требования к своей продукции. Во-первых, она должна быть эргономичной и удобной в эксплуатации. Мы разработали специальную компактную аккумуляторную батарею с высокой производительностью на базе литий-полимеров, которая легко помещается в кармане, имеет прочный корпус и все необходимые защиты. Эти батареи имеют сверхнизкое напряжение от 4 до 8 вольт, и поэтому полностью исключена вероятность поражения током. Некоторые модели снабжены беспроводным дистанционным управлением. Эксплуатируя их, пользователь может регулировать уровень подогрева, не совершая лишних движений. Кроме того, мы постарались извлечь максимум пользы из технологии инфракрасного излучения, и нам это удалось. Наши комплекты не только согревают, но и обладают лечебными свойствами. Поглощение энергии, излучаемой в дальней инфракрасной области спектра, улучшает
улучшает кровообращение тела, ускоряет метаболизм, уменьшает воспаление, снижает давление и в целом благоприятно влияет на организм человека. Мы прекрасно осознаем, какое значение согревающая одежда имеет в холодных, особенно северных регионах, где большую часть года держатся пониженные температуры. И именно поэтому в основе одежды с подогревом лежит технология излучения дальнего спектра инфракрасных волн. Излучение в дальней инфракрасной области спектра или свет жизни – это солнечная энергия световых волн, незаметная невооруженным глазом. Именно такое излучение человеческий организм воспринимает как собственное и интенсивно поглощает его. В итоге усиливается циркуляция крови, повышается скорость восстановительных процессов, улучшается самочувствие, исчезают симптомы усталости и стресса. Пример эффективности использования греющих комплектов ESS ГК в составе любой одежды самого разного назначения. Это доверие многих компаний в России, как коммерческих, так и государственных. Греющие комплекты ESS ГК эксплуатируются в экстремальных условиях Арктики и Сибири и необходимы при работе строителей, работников нефтегазовой промышленности, охранных предприятий, торговли, сотрудников ФСБ, МЧС, РЖД, МВД, ДПС, ЖКХ и во множестве других отраслей. О пользе эксплуатации одежды с инфракрасным подогревом во время различных работ высказываются и эксперты по охране труда. Холодный период года – это тот период, когда среднесуточная температура спустилась ниже плюс 10 градусов. Начиная с этого момента включается в действие целый ряд нормативно-правовых актов, которые регламентируют работу работников в холодный период года. Спецодежда, спецобувь для низких температур – это большое и серьезное направление в развитии вообще всей проблематики специальной одежды и СИЗОВ. Сегодня важно ведь не просто согреть человека, важно, чтобы он не замерз, важно, чтобы он эффективно работал на этом рабочем месте. Вот как очень нелепо выглядит ребенок на детской площадке, который укутан такой добросердечной мамашей, колобком катается, так еще более нелепо и, главное, очень опасно будет выглядеть работник, одетый в тяжелые ватные штаны, в тяжелую телогрейку. При этом само производство, сама технология производства требует от него координации движений, требует очень точных перемещений по площадке. Поэтому, конечно, потребность современных средств индивидуальной защиты, которые, с одной стороны, эффективно защищают от низких температур, с другой дают возможность работнику работать правильно, конечно, возрастает. И вот в этой связи использование греющих комплектов будет отличной возможностью использовать вашу спецодежду, которую вы подготовили для своих работников в условиях тех аномально холодных зимних периодов, которые, к сожалению, все чаще и чаще у нас происходят. И это позволит вам использовать, повторюсь, подобранную, специально подобранную спецодежду с лейблами, с красивыми оформлениями и существенно облегчит труд ваших работников. Подведем небольшой итог. Первое. Греющие комплекты ESS ГК могут быть интегрированы в любую одежду и обувь самого разного назначения. Защитой от обморожений пальцев, рук и ног служат перчатки и носки со встроенными системами обогрева. Второе. Греющие комплекты ESS ГК обеспечивают обогрев на протяжении длительного времени от 6 до 40 часов без подзарядки. Третье. Долговечность и экономичность. Батарея имеет увеличенный жизненный срок и стабильно работает до полного окончания ресурса, до 800 циклов заряд-разряд. При ежедневной эксплуатации это более 3 лет. При правильной эксплуатации срок службы греющих модулей не ограничен, что тоже, согласитесь, немаловажно и экономически выгодно для работодателей. Четвертое. Легкость и простота в использовании. Вес аккумулятора всего 240 граммов, он легко помещается в кармане. Вес гибких нагревательных модулей менее 100 граммов, а встроенные регулировки нагрева обеспечивают комфортную эксплуатацию продукции. Это позволяет работнику оставаться мобильным и не чувствовать скованности в движениях, находясь на открытом воздухе при низких температурах продолжительное время. И пятое. В экстремальных ситуациях, в условиях низких температур, греющий комплект ESS ГК может спасти от нежелательных последствий переохлаждения и обморожений. Мы гордимся надежностью и качеством нашей продукции и верим, что греющие комплекты ESS ГК прослужат вам безотказно долгие годы. Тем не менее, если у вас возникли вопросы при использовании этого изделия, пожалуйста, обратитесь за помощью на www.redlaika.ru или пишите на электронный адрес info@redlaika.ru.